Простите, я сегодня совсем не выспалась. У нас такой сосед на весь дом храпит. Мне кажется, нужно что-то с этим делать. Брать в руки спокойствие сна всего дома и здоровья соседа. А вы мне сейчас в этом поможете. Как вообще можно остановить или помочь, чтобы человек не храпел ночью? Никак. Берешь подушку за край, за один. И со всего размаху бьешь этого человека. Ты знаешь, что человека можно просто перевернуть там на другой бок, и все, и он перестанет храпеть. А еще что-то есть с чесноком. Я не помню, что у меня бабушка дедушка лечила. Вообще говорят, обращаться к профессионалам в медицину. Это, пожалуй, самый мудрый совет. По статистике, храпом страдает половина населения Земли. Громкость при храпе достигает до 69 дБ. Это сравни звуку отбойного молотка. Лечить храп нужно обязательно, иначе последствия будут страшными. Просвет дыхательных путей в какой-то момент может полностью закрыться. И в этот момент воздух перестает поступать совсем. Соответственно, содержание кислорода в крови заметно падает, резко снижается. Страдают все органы и ткани. И самое главное, страдают сердце и мозг. Может произойти инфаркт, инсульт и даже внезапная смерть во сне. Так что, господа храпящие, руки в ноги и вперед к врачу. Дмитрий недавно начал шуметь по ночам, но с проблемой решил не затягивать. Сразу стал чувствовать невысыпание, сонливость, вялость. Иногда даже охота заснуть в каком-то общественном месте или за рулем. Ну и как излечить это, я обратился к врачу. Благо сейчас с этой болезнью борются на высшем уровне. Для начала вас обследуют, чтобы понять, осложненный ли у вас храп. Вот с таким нестрашным аппаратом придется провести всю ночь. Спокойной ночи. А пока вы сладко спите, он выявит причину заболевания. Чаще всего такой феномен, как храп, происходит в результате того, что с возрастом или по причине простудных заболеваний мышцы мягкого неба и небного язычка во время сна расслабляются и мешают проходу воздуха, а как следствие ужасный звук. Все данные с аппарата поступают на компьютер, где наглядно видно, сладко ли вы спите. Мы видим такую очень показательную картинку, где мы можем проследить, как дышал человек, каков был поток воздуха. Здесь мы видим, что вот здесь дыхательные движения были нормальные, хорошие, и вот здесь вот уже как раз происходила остановка дыхания. От этой умной машины ничего не скроешь, и, пользуясь компьютерными данными, врачи могут со всей точностью поставить диагноз и назначить лечение. Однако бывают случаи, когда храп уже не излечить, но отчаиваться не стоит. Такая маска применяется в тех случаях, если храп даже при помощи оперативного вмешательства вылечить уже невозможно. Она с виду может показаться неудобной, но на деле хороша. Маска соединяется со специальным аппаратом, который в течение всей ночи будет давать положительное давление в верхние дыхательные пути. Оно не позволит мышцам расслабиться и перекрыть проход воздуху, а значит, спать вы будете спокойно, соседей беспокоить перестанете и каждое утро начнете встречать с улыбкой.